Значит, здесь в горосполкоме работает штаб, который координирует деятельность, связанную с восстановлением города и налаживанием нормальной жизнедеятельности населения города Славянск. Мы занимаемся вопросами там, координации работ по возобновлению электроснабжения, по обновлению водоснабжения. Вот, также здесь есть представители сполкома, которые отвечают за распределение гуманитарной помощи, приемку ее, распределение и так далее. И так далее. Вот в основном и работу всех остальных служб гражданской защиты. Это практически все. Там это и служба транспорта, и ЖКХ, и троллейбусные парки и так далее. И 3, 5, 10. Все отделы работают уже на сегодняшний да, день. Да, на сегодняшний день практически все основные службы работают. Скажите, пожалуйста, по воде сегодня? Значит, сегодня по воде у нас так. У нас, во-первых, вчера не проводились работы по ремонту водовода, который заполняет ваше предприятие Воды Донбасса. Вот. Там был большой порыв в трубе, где-то полтора метра. Вот. Сегодня утром закончили его варку и уже опять подали воду. Сейчас опять идет наполнение системы водой. Наполнение системы водой. Вот. После чего будет повышаться давление и в тех местах, где есть свет, уже вода будет появляться. Уже 3-4 дня назад уже было запитано у нас три микрорайона в городе водой. Но в связи с этой аварией опять была прекращена подача воды. Сейчас опять это все возвращается в нормальное русло, опять идет наполнение системы водой. По электричеству у нас на сегодняшний день запитаны... Всем микрорайонов часть города планируется сегодня, завтра, послезавтра проведение ремонтно-восстановительных работ на линии 110 киловатт. Вот за эти дни это будет завершено, то есть вот пятница, суббота, воскресенье. Вот я думаю, что в воскресенье к вечеру, крайний срок понедельник, 95 города будет все со светом. Это проблема особо искренне у нас еще. А, Значит, у нас сейчас больницы, да, это... да? Значит, пока идет обследование помещений, проводится на предмет их экспертной оценки, по и идет оценка ущерба жилых помещений, административных помещений. Вот после оценки ущерба, естественно, не безучастным будет правительство Украины, потому чтобы выделять деньги и уже потом решать вопрос по восстановлению этих зданий, или же если это жилой сектор и, и нет как бы возможности у людей где жить, если там полностью пострадали квартиры, дома, то будет решаться вопрос о их предоставлении им альтернативного жилья. Это а может быть квартиры пишут? вторичного рынка там и так далее. Это уже будет приниматься решение на государственном уровне. А пока люди заявление, если они считают, Естественно, но есть определенная процедура, предусмотрена законом. Конечно, по всем своим проблемам надо обращаться в исполнительный комитет. Здесь работают практически все службы, и они принимают заявление, это все учитывается, и дальше продолжается работа.